Чем лечить кашель при беременности? Советы, которые помогут предотвратить или вылечить кашель во время беременности без ущерба ребенку. Ни одна беременная женщина не застрахована от того, чтобы во время этого важного времени подхватить простуду. Все наверняка знают, какой вред может нанести любое инфекционное заболевание будущему ребенку. Иммунитет матери очень слабеет во время вынашивания малыша, особенно это касается первого триместра. Поэтому нужно внимательно следить за состоянием своего здоровья и принимать незамедлительные меры в случае появления даже незначительных симптомов простуды. 109 378 фотогалерея. Чем лечить кашель при беременности? Кашель во время беременности он является одним из самых распространенных признаков возникновения простуды или острого респираторного заболевания. Кроме того, кашель может иметь и аллергическую природу, особенно если человек постоянно находится под воздействием аллергена. В чем может быть опасность? Помимо развития инфекций, кашель может нести и другие опасности для плода и матери. Сухой кашель, который накатывает приступами, приводит к повышению тонуса матки. Это может вызвать болезненные ощущения и нарушить приток крови к плоду. Затрудняет поступление к ребенку кислорода и питательных веществ. Инфекция, которая стала причиной кашля, может передаться и плоду, и если вовремя не принять меры, может образоваться риск замирания плода или серьезных осложнений в его развитии. Осознав весь вред кашля для беременной, нужно немедленно проконсультироваться с врачом, который назначит вам корректное действенное лечение. Как правильно лечить? Ни в коем случае нельзя парить ноги или ставить горчичники, чтобы не увеличивать приток крови к матке. Да и лекарства стоит выбрать с осторожностью, исходя из природы кашля и срока беременности. Например, сухой кашель в первом триместре лечат бронхикумом или синекодом, а влажный — сиропом корня солодки, бромогексином, мукалтином. Можно также принимать грудной сбор, сироп доктора Момо и Гербион. А вот привычные средства, вроде пертусина, трависила, гриппекс или туссина, категорически запрещены для любого срока беременности. Однако все эти средства стоит начинать принимать лишь с разрешения врача. Можно дополнить их некоторыми народными средствами, которые не нанесут никакого вреда. Но прием этих средств стоит согласовать с доктором, чтобы исключить возможность возникновения аллергической реакции. От сухого кашля принимают сок черной редьки с медом пропорции 2:1. Смесь пить по 2 столовые ложки до 6 раз в сутки. Поможет и корень инжира, сваренный в молоке. Для этого возьмите 3 небольших корня, залейте их в 500 мл молока и варите, пока смесь не станет коричневой. Достаточно будет принимать жидкости в количестве половины стакана 3 раза в день. Полкилограмма лука, натертого на терке и смешанного с 2 столовыми ложками меда, тоже может помочь в лечении. Эту кашицу нужно принимать всего по половинке чайной ложки трижды в день между приемами пищи. Может помочь и сок хрена, смешанный с медом пропорции 1:2. Это средство можно принимать лишь в небольших количествах, буквально по половине чайной ложки, запивая водой. Приготовьте себе специальный компресс, лист капусты смажьте медом и положите на грудь смесью вниз. Укутываем грудную клетку шарфом и оставляем на ночь. Утром мед с кожи нужно будет смыть теплой водой. А слегка разогретый мед можно и просто втирать в кожу в том месте, куда обычно ставят горчичники, а после процедуры укрыться теплым одеялом или полотенцем. Отправить комментарий лучше в рубрике 11 окт 2021 08 окт 2021 25 сен. 2021 18 сен. 2021 Кашель во время беременности. Он является одним из самых распространенных признаков возникновения простуды или острого респираторного заболевания. Кроме того, кашель может иметь и аллергическую природу, особенно если человек постоянно находится под воздействием аллергена. В чем может быть опасность? Помимо развития инфекций, кашель может нести и другие опасности для плода и матери. Сухой кашель, который накатывает приступами, приводит к повышению тонуса матки. Это может вызвать болезненные ощущения и нарушить приток крови к плоду. Затрудняет поступление к ребенку кислорода и питательных веществ. Инфекция, которая стала причиной кашля, может передаться и плоду, и если вовремя не принять меры, может образоваться риск замирания плода или серьезных осложнений в его развитии. Осознав весь вред кашля для беременной, нужно немедленно проконсультироваться с врачом, который назначит вам корректное действенное лечение.
Как правильно лечить? Ни в коем случае нельзя парить ноги или ставить горчичники, чтобы не увеличивать приток крови к матке. Да и лекарства стоит выбрать с осторожностью, исходя из природы кашля и срока беременности. Например, сухой кашель в первом триместре лечит бронхикумом или синекодом, а влажный — сиропом корня солодки, бромгексином, мукалтином. Можно также принимать грудной сбор, сироп доктора Момо и Гербион. А вот привычные средства, вроде пертусина, трависила, гриппекс или туссина, категорически запрещены для любого срока беременности. Однако все эти средства стоит начинать принимать лишь с разрешения врача. Можно дополнить их некоторыми народными средствами, которые не нанесут никакого вреда. Но прием этих средств стоит согласовать с доктором, чтобы исключить возможность возникновения аллергической реакции. От сухого кашля принимают сок черной редьки с медом пропорции 2:1. Смесь пить по 2 столовые ложки до 6 раз в сутки. Поможет и корень инжира, сваренный в молоке. Для этого возьмите 3 небольших корня, залейте их в 500 мл молока и варите, пока смесь не станет коричневой. Достаточно будет принимать жидкости в количестве половины стакана 3 раза в день. Полкилограмма лука, натертого на терке и смешанного с 2 столовыми ложками меда, тоже может помочь в лечении. Эту кашицу нужно принимать всего по половинке чайной ложки трижды в день между приемами пищи. Может помочь и сок хрена, смешанный с медом пропорции 1:2. Это средство можно принимать лишь в небольших количествах, буквально по половине чайной ложки, запивая водой. Приготовьте себе специальный компресс, лист капусты смажьте медом и положите на грудь, смесью вниз. Укутываем грудную клетку шарфом и оставляем на ночь. Утром мед с кожи нужно будет смыть теплой водой. А слегка разогретый мед можно и просто втирать в кожу в том месте, куда обычно ставят горчичники, а после процедуры укрыться теплым одеялом или полотенцем.